700-ка гризли здесь раскорячилась между дерев, Олег поехал ее спасать, а я еду по его следах. Ну места хорошие. Ну, BRP 650-ка тут ехала и буксувала. Дивите Мы на холостых едем. Так что выбор шин был сделан правильный. достойні те що я хотів іменно те що треба для цього квадроцикла він не найбий він не наймощі він не найкомфортний зато за малі бабки він може бути суперпроходими просто супер а грізліка спасли Різлік там вже сидить. А, ми даже їдемо сейчас на задньому приводі, прикиньте, оце я тільки передок під с колеи выехала без проблем. Что, давай лебедку. А поредняя блокировка работает? Там че самоблок, че что-то непонятно вообще. конечно, шикарнее. Я и не понял сначала, что я заехал в такую болотяку на заднем приводе. И он едет уверенно. И даже не буксует. конечно решая По резине сделаю отдельный обзор. Окремо поясню, что я и выбрал. Окремо поясню, в чем прелесть самой этой резины. Ну а тут наглядные пособие Гризлик сидит и БРПшка сидит. Сейчас попробую там между ними проскочить. Или, наверное, сейчас заякоримся. Стоп, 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 Так, сейчас спасем. Такого еще не было чтобы Линхай так ехал. У него передок не крутится, скажи. Тут яма. Яма, конечно, выкопана. Зачетно. Я думал, что я тут сейчас проскочу. Бессовестный закидал меня грязюкой. А? Камера вот так. Блять, что же она там снимала, ебать? Сюда. Так, жалко, да зацепился за ветку, камера снимала небо. Зацеп у покрышек шикарний, в поле зайти, вийти з колії вообще не проблема. їдуть дуже достойно. В Форельцах можно ехать. Чому я не люблю їздити по коліях? То що десь хтось обов'язково перед тобою проїхав на ще більших колесах и цю... це місце для тебе непроходимим. Так, що будемо за Хонду цеплятися.